Всего 500 метров до моря, а до выгодной покупки еще ближе. Trinity Residence – новый, современный жилой комплекс в самом востребованном районе Солнечного берега. Если вы ищете недвижимость у моря для отдыха, постоянного проживания или инвестиций, обратите внимание на этот проект. Современная архитектура и качественное строительство. Срок сдачи – май 2028 года. Шестиэтажное здание. Апартаменты сдаются полностью под ключ. Бассейн с детской зоной, парковка, лифт, закрытая территория и видеонаблюдение 24/7. Продажа студии от 60 тысяч, апартаменты 1+1 от 92 тысяч евро. Удобные условия рассрочки именно на старте проекта. Напишите нам уже сегодня, и мы отправим вам актуальные цены и планировки.